Всем привет! Добро пожаловать на канал Рациональные инвестиции. Меня зовут Артур. На данном канале я рассматриваю рациональное инвестирование в компании на долгосрочную перспективу. Спасибо за просмотр моего канала, поддержку и комментарии, которые вы оставляете, мне очень приятно. В сегодняшнем ролике по вашей просьбе я разберу компанию из финансового сектора, отрасль страхования имущества и несчастных случаев, компания Travelers. Оценим ее по финансовым показателям и определим для нее внутреннюю норму доходности, покупая компанию сейчас и удерживая ее в долгосрочной перспективе. Итак, если вы готовы сделать это вместе со мной, подпишитесь на мой канал, поставьте лайк этому видео и мы приступаем. Прежде чем мы начнем делать обзор, давайте определим для себя 5 ключевых показателей при оценке компании. Первое. У нее должен быть рост выручки. Второе. Мы смотрим на рост прибыли, она должна расти. Третье. У компании должен быть стабильный денежный поток. Четвертое. У компании должен быть низкий долг. И в заключении нам нужны акции по справедливой цене. Давайте применим все эти параметры к компании и посмотрим, насколько она является хорошей инвестицией в данный момент. Для начала давайте ознакомимся с компанией. Компания Travelers – это ведущий поставщик страхования от несчастных случаев, связанных с недвижимым имуществом, автомобилей, дома или бизнеса. Разнообразные бизнес-направления компании предлагают глобальным клиентам широкий спектр услуг, реализуемых в основном через независимых агентов и брокеров. Компания основана в 1864 году, предоставляет свои услуги в США, Канаде, Великобритании, Ирландии и Бразилии. Давайте теперь перейдем к сравнению компании с конкурентами. В данной таблице представлены компании из отрасли страхования, имущества и несчастных случаев, отсортированы по наибольшей капитализации. Первая компания ЧАП из Швейцарии, остальные три компании представляют США. Зеленым цветом выделены мультипликаторы, которые находятся в хороших значениях, желтым цветом выделены нейтральные значения и красным цветом неудовлетворительные. Если говорить в целом, то все представленные компании примерно равны. Мультипликаторы находятся в допустимых параметрах, но для оценки компании с точки зрения перспективы оценивать их по мультипликаторам не представляется возможным, так как это уже прошлые параметры и нам важно оценить потенциал каждой компании и выбрать лидера. Что касается прогноза аналитиков на будущий период по выручке и прибыли, то в этом отношении вы можете заметить, как по компании Travelers ожидается увеличение выручки примерно на 5,5% год к году и увеличение прибыли на акцию примерно на 9% ежегодно. Прогнозы по компании позитивные, то есть ожидается увеличение финансовых потоков на будущий период. Касаемо второго конкурента из США, компании Progressive, то ожидается увеличение выручки в среднем на 9%, а по отношению прибыли на акцию ожидается существенное снижение показателя, то есть ожидается, что прибыль на акцию в 2022 и 2023 годах будет на уровне 2019 года, что безусловно является негативным параметром. По компании Allstate, это третий представитель из данной отрасли из США, ситуация примерно аналогичная, как по компании с Progressive. Увеличение выручки ожидается на уровне 5%, что ниже конкурентов, и в отношении прибыли на акцию ожидается снижение до уровня 2019 года. Из представленных материалов предпочтение в отношении прогнозов отдается компании Travelers, как по росту выручки, так и по росту прибыли. Что касается исторических доходностей компании Travelers, то в этом отношении она проигрывает своим конкурентам. То есть за прошлый отрезок времени с 2015 года по настоящее время рост стоимости акций по компании Travelers составлял 8,5% год к году с учетом реинвестирования дивидендов. По компании Progressive средняя доходность составляла 24%, а по компании Allstate 9,5%. Но как мы отметили ранее, прогнозы на будущий период по компании Travelers куда более позитивные, но это лишь прогноз, нам важно оценить динамику финансовых потоков и определить для себя соответствие компании по 5 ключевым параметрам. Что касается выручки, то она растет, имеет восходящий тренд. Выручка с 2011 года с 25 миллиардов долларов выросла до 32 миллиардов долларов в 2020 году, что составляет рост порядка 3% в год. Это небольшой рост, но он есть, и в этом отношении я поставлю галочку в оценке выручки. Прибыль также растет, примерно на 7% в год, в этом отношении также все в порядке. Свободный денежный поток растет куда быстрыми темпами, в среднем на 13% в год.
Количество акций, находящихся в свободном обращении, снижается примерно на 5% в год, но это особенность страховых компаний, они выкупают свои акции. В этом отношении вопросов также не возникает. Чистая маржинальность примерно держится на одном уровне, это где-то 10%, что является весьма неплохим результатом. Рентабельность активов исторически держится на одном уровне, примерно 3%. Рентабельность собственного капитала подрастает, и в настоящее время этот показатель составляет практически 13%, что выше рынка. По долговой нагрузке по итогам 2020 года она составила 22% к собственному капиталу. Компания держит ее на одном уровне, и проблем с выплатой долговых обязательств у нее не возникает. Активы у компании возрастают, как и обязательства. По итогу мы видим величину активов больше, чем обязательств. Акционерный капитал в последние 5 лет растет. По данному направлению также все в порядке. Что касается дивидендной доходности, то она составляет чуть более 2%. Среднегодовой рост дивидендных выплат составляет 6%. Проблем с выплатой не возникает, порядка 28% своей прибыли компания направляет на дивидендные выплаты и на протяжении 16 лет подряд увеличивает дивиденды. Теперь, друзья, давайте посмотрим на мнение аналитиков. 6 аналитиков сделали свои прогнозы с общим мнением держать данную компанию. Средний консенсус цена на будущий год, по мнению аналитиков, должна быть в районе $165 за акцию, что выше текущей стоимости на 5%. Один аналитик склоняется за покупку, 4 за удержание и 1 за продажу. Как видно, мнения аналитиков разделились. Теперь давайте перейдем к оценке прогнозной стоимости акций. К оценке прогнозной стоимости мы будем подходить несколько в другом формате. Так как это страховая компания, то она заключает контракты на страхование как бы с отложенным платежом. То есть она берет с вас деньги на страхование недвижимости, страхование автомобиля, какой-либо катастрофы, и ей не обязательно тут же вам выплачивать деньги за страховку. Страховой случай может возникнуть через год, через 5 лет и так далее. И пока деньги лежат на ее балансе, до времени возникновения страхового случая, она использует их в инвестиционной деятельности, вкладывает в развитие, в собственный бизнес, в облигации, то есть деньги начинают работать и приносить дополнительный доход. В этом и заключается особенность страховых компаний. В таблице справа я привел исторические данные по компании. Вы можете заметить, как операционный денежный поток за последние 10 лет растет в среднем на 13%. Далее нам нужно вычесть капитальные затраты и чистый инвестиционный доход, и мы получим скорректированный денежный поток от операционной деятельности, который растет ежегодно на 37%. Это потрясающий показатель. Далее нам нужно определить свободный денежный поток к капиталу, и в этом плане я придерживаюсь консервативного роста в 1%. Мы не можем предсказать будущего, и поэтому в своей оценке я придерживаюсь консервативного сценария. При росте в 1% я получаю скорректированный денежный поток к 2030 году в размере 4,7 миллиарда долларов. Далее применяю целевую доходность свободного денежного потока к капиталу в размере 12%, что является исторической доходностью для компании. И получаю целевую стоимость свободного денежного потока к капиталу к 2030 году в размере практически 39 миллиардов долларов. Далее мы должны определить стоимость инвестиционного портфеля. Я складываю целевую стоимость свободного денежного потока к капиталу к 2030 году с выручкой, которую компания получила по итогу 2020 года, и при росте в 1% я получаю инвестиционный портфель к 2030 году в размере 78 миллиардов долларов. Сложив эти два параметра, я получаю общую стоимость капитала в 117 миллиардов долларов, что будет равняться капитализации компании. Далее я разделяю это число на количество акций, находящихся в свободном обращении. При этом я взял количество акций за 2020 год в количестве 252 миллиона акций и не уменьшал это количество. И получил прогнозную стоимость акций к 2030 году $464. Хорошо, давайте теперь посмотрим, какую доходность мы получим, покупая акцию прямо сейчас. Норма доходности при цене акции в $157 на горизонте 10 лет будет составлять практически 23% в год. Это потрясающий показатель. При оценке компании я редко когда вижу такой параметр выше 20%. Но стоит учитывать специфику работы страховых компаний, учитывать прогнозные значения и в своей оценке, учитывая вышеизложенные факторы, если рынок начнет корректироваться, произойдут какие-то кризисы, поднимется инфляция, ставки по кредитам,
можно будет рассчитывать на доходность в среднем примерно 10-12% в год, что примерно равно росту рынка. И по таблице справа вы можете заметить, как доходность возрастает при снижении стоимости акций. Давайте подведем итоги по 5 ключевым показателям при оценке компании. Рост выручки, да, он есть. В среднем рост составляет практически 3% в год. Рост прибыли, да, она увеличивается. За последние 10 лет в среднем на 7%. Свободный денежный поток, да, растет в среднем на 13% в год. Долг к собственному капиталу составляет 26%. И справедливая стоимость акций, да, компания соответствует оценке по 5 ключевым показателям. Давайте теперь посмотрим на график стоимости акций. В настоящее время по графику видна фигура в виде треугольника, где нижняя линия является уровнем поддержки, а верхняя уровнем сопротивления. Вы можете заметить, как компания преодолела свой исторический максимум в 2018 и 2019 году, и в настоящее время она столкнулась с новым уровнем сопротивления $162,6. Преодолев эту планку, компания может продолжить свой ростовой тренд. Считая, что компания сейчас находится в своих справедливых значениях, имеет грамотную структуру управления, обладает низким долгом и имеет потенциал роста, я бы сказал, на уровне 10-12% в год. Друзья, ни в коем случае не является инвестиционной рекомендацией. Посмотрите актив самостоятельно, выберите для себя правильное решение, инвестируйте в компании с точки зрения фундаментальной устойчивости. Итак, друзья, если вам было полезно это видео, ставьте лайк, пишите комментарии, держите ли вы ее в своем портфеле. Также напишите разбор, какой компании вы хотели бы видеть в моих следующих обзорах. А также не забывайте подписаться на мой канал, если вам понравилось это видео. Мне будет очень приятно. Всем удачи, не забывайте о диверсификации своего портфеля, а мы продолжаем искать недооцененные компании. Всем пока!